Привет, ребят! В этом видео я хочу с вами поделиться решением проблем, которые есть у рюкзаков Ether. И их две основные проблемы. Это вот такой вот рюкзак. Я его купил на OLX примерно за $160, что в принципе неплохо. Это был рюкзак. И это самая, наверное, первая версия. Это старая версия. Есть уже новее. Возможно, в них нет проблем, но во избежание покупки подделок я решил все-таки купить именно старую БУ-версию, потому что много развелось реплик всяких. Ну и какие проблемы, собственно? Первая проблема – это то, как при необходимости вынуть вот эту вот раму, которая здесь есть, потому что с этим могут быть большие проблемы. И вторая проблема – рюкзаки Osprey, даже новые, они трещат, скрипят. Сейчас я вам все покажу. Если вы смотрите это видео, значит вам нужно либо, скорее всего, снять вот эту раму, либо у вас рюкзак скрипит. И это может раздражать, может просто... Ну, вам нет необходимости создавать лишний шум во время похода, передвижения. А рюкзак этот, когда он нагружен, когда он начал скрипеть, он довольно сильно скрипит. Ладно, давайте начнем с самого начала. Как в этом рюкзаке снять раму? Потому что это реально квест и проблема. Вот эта вот рама, она вставлена в корпус рюкзака таким образом, что она очень сильно его растягивает. То есть здесь материал вот такой плотный-плотный. И она туда вставляется. И потом вот эта спинка, корпус рюкзака, он очень так туго натянутый и держит форму. Итак, важно. Берем вот такой вот инструмент, похожий на отвертку. В данном случае конкретно здесь отвертка. Обматываем вот край изолентой, для того, чтобы не порвать вот этот все-таки жесткий, но все-таки материал. И вот у вас рюкзак лежит на полу, к примеру. Вот таким вот образом вы поддеваете в самый край, в самый угол. Давайте здесь покажу лучше. Поддеваете в самый край, в угол. И потом вот таким вот движением выдавливаете эту проволоку. Вам может показаться на какой-то момент, что вы сейчас сломаете либо отвертку, либо порвете рюкзак. И это нормально, потому что усилия надо прикладывать довольно-таки большие. Вы, еще раз показываю, вот так поддеваете и вытаскиваете эту раму. Потом точно так же и эту часть. Раз вы вытащили. Обратите внимание, что здесь находится такая прокладка, которая должна, когда вы будете ставить обратно, которая должна также быть посередине. Для того, чтобы вот эти части, где максимальное напряжение, они не терлись именно об металлическую часть вот этой рамы. Потому что это будет также создавать звук. Здесь прокладка, она именно сделана для того, чтобы вот это напряжение, оно не прорывало корпус самого рюкзака. Она такая плотная-плотная. А также для того, чтобы не создавался, видимо, скрипт. Но это мое предположение личное. Итак, давайте... ну и обратно вставлять таким же самым образом. Вы вот вытащили эту проволоку. Обратно вы ее вставили, вот эти вот пазы, они вставляются легко. Ну и обратно вставлять таким же самым образом. Вы с помощью отвертки засовываете сюда отвертку, вот сюда отвертку, как-нибудь там в угол, и как-нибудь туда просовываете. Вот, да. И здесь точно так же. Здесь именно
вставляется, если начинать сверху, она легко. Ну, когда нижняя часть упрется в нижние упоры, вот здесь вот, то вверху уже будет вставить не так тоже просто. Ну, вы с помощью отвертки точно так же растянете, туда-обратно вставите. Ладно, давайте о второй проблеме, которая здесь есть. И это проблема скрипения. Вот смотрите, я в ходе экспериментов у меня был вариант, идея вот смазать вот таким вот силиконовой смазкой. Я смазывал на машине резинки, на дверях нею. И думал смазать вот эти вот части нижние, вот тут сверху намазать. Мне не нравится то, что это смазка, и она выможет рюкзак, и какие последствия будут потом необратимые, я не знаю. Поэтому я решил попробовать обмотать вот так вот скотчем этот край и вставить в рюкзак, и попробовать его пошевелить. И скрип прошел. Давайте я вам покажу именно какой скрип. Сейчас я на минутку телефон положу и ставлю на место эту проволоку. Так, ребят, проволока на месте. Я надеюсь, у меня одной рукой получится это все показать. Делать. Смотрите. Нет, пока одной рукой тяжело получается воспроизвести вот этот бах. Вот вы можете слышать. Скрипит немного сейчас, потому что вся вот эта проволока, она не вставлена в рюкзак, и напряжение маленькое создается. Поэтому я одной рукой вот так только слабо могу воспроизвести скрипение. В реальности, когда все собрано, рюкзак очень сильно скрипит. Я начал с эксперимента с того, что намотал на край вот такой вот кусочек скотча. И сейчас я вам, ну, могу и не показывать, конечно, но я покажу. Вот, ребят, я вставил эту часть со скотчем и как вы можете слышать, скрип все еще есть. Хотя раньше он вроде бы не воспроизводился. Вот, слышите, очень хорошо. Какая у меня есть идея? У меня оказалась вот такая вот замечательная набор термонасадок. Сейчас я их вот сюда одену, запаяю, и мы продолжим тест. Ребят, припаял, вернее, термотрубку. Вот такая красота получилась с двух сторон. Получается, если термотрубка не поможет, то остается только смазка.
Давайте я сейчас попробую вставить и протестируем. Ну, во-первых, вставлять с термотрубкой оказалось чуть-чуть сложнее. Давайте будем проверять. Ребят, я вообще ничего не слышу. Ребята, вывод такой. Термотрубка, скорее всего, спасла ситуацию. Надо вот так припаять термотрубку на края, обрезать и вставить. Но это еще не окончательный вывод. После того, как я соберу рюкзак обратно, нагружу его вещами, я вам покажу и окончательный тест. Хух, ребят, наконец-то я закончил. Промучился я где-то, может быть, час, либо 2. Сложность в том, что вот здесь как бы надо было вставить вот эту же раму и затащить ее вот сюда и вот сюда. Но они настолько жесткие и твердые, не так-то просто туда ее вставить. Но я ее вставил с помощью отверток и других инструментов. На месте. И что получилось? Рюкзак теперь вы можете слышать, что рюкзак больше не скрипит. Напомню еще раз, я просто в конец наклеил, короче, поставил термотрубки сюда и сюда. Вытащил раму, поставил трубки, поставил обратно раму. И скрип полностью пропал. Ребят, небольшая вставка. В конец хочу добавить то, что после того, как вот эта рама вставлена в рюкзак, необходимо здесь же, видите, находится та прокладка. И во время вставки, когда вы будете вставлять, вы не сможете ее центрировать так, чтобы было одинаковое расстояние. Вот здесь ее и здесь. Она просто сожмется и будет, к примеру, вот посюда и вот посюда. Здесь останется, вот здесь останется
вместо оголенной вот этого вот каркаса оголенного здесь. И он тоже может скрипеть от сжимания, как бы трения. Поэтому вам надо еще в конце взять вот плоскогубцы и как бы за вот этот кусочек, который здесь выглядывает, взять плоскогубцы, вот так зацепиться и тянуть до тех пор, пока не дотянете вот до такого вот уровня. Ну и здесь с другой стороны точно так же. В итоге у вас здесь не будет сжата эта прокладка, и рюкзак не будет трещать. Ребята, вот чувствую, что я не все дорассказал, а именно как обратно одевать рюкзак на вот эту раму. Потому что нужен особый подход. Здесь нужен либо ключ специальный, чтобы одеть, либо одевать особым образом. Смотрите, во-первых, нужно засунуть отвертку. Так, это я снимаю. Но в принципе, представьте, что здесь вынута эта рама. И я положил ее наверх, вот сюда. Наверх рюкзака. Я как бы беру за эту раму, и этой отверткой вот так вот как бы отгибаю материал, да, одной рукой. Потом беру еще один инструмент и отгибаю также с другой стороны, то есть с двух сторон именно. У вас должно быть вот так отогнуто. Сейчас у вас вот эта половина, она уже зашла за раму. Вот эта половина зашла за раму, а вот эта средняя часть, она все еще находится внизу, как бы. Сверху же вот эта вот рама. И тогда вы, если один человек, вы просто берете одной рукой вот эти два ключа держите, да, вот так получается. И второй рукой вы берете посередине вот так и поддеваете. В общем, суть моего рассказа в том, что для того, чтобы как можно проще одеть обратно, вам нужно 3 инструмента. Ребят, ну вот я закончил сборку рюкзака практически. Я его собрал, и что? И он абсолютно перестал скрипеть. Никаких скрипов ни сверху, ни снизу я не слышу. Поэтому проблема, можно сказать, полностью устранена.